Всем добрый день. Еще раз Артур. Канал сайта Libman Pro. Не удержался я сегодня и все-таки решил новиночку, прежде чем отправить клиенту, опробировать. Это секатор 28181, одна из новинок. Значит, здесь специально высокая легированная сталь СК5 японская и, в общем-то, секатор с храповым непосредственным механизмом. Мне он очень нравится в руке, легенький, прям идеально, абсолютно. Ну вот сейчас посмотрим, как он будет резать, собственно, сучок. Я вам честно признаюсь, я уже один разрезал, мне не то, что понравилось, это была просто сказка. Вот одной рукой, одним движением, одной я держу камеру, собственно, мне не очень удобно, но тем не менее. А второй, значит, я вот делаю вот такие движения. Раз, два, три. Ну, знаете, что я вам скажу? Просто супер. Идеальный рез. Очень острая сталь. Легко, непринужденно. Смотрите, как режет. И сам секатор, вот он с защитой, чтобы вам случайно вот, по руке не ударило. Значит, и реальный храповый механизм. Вот, легенький, прям невесомый, ну прекрасный. И прямо мягенький, очень-то по ходу, по нажатию. Как вы видите, я одной рукой держу камеру, а другой я вот сейчас отрезал. Значит, ну, все-таки Тайвань есть Тайвань. Ничего не могу сказать. Да, высокоуглеродистая сталь. Сучкорез секатор, да, садовый с храповым механизмом. Ну, знаете, очень советую. Ну, просто супер. Мне очень понравился. Спасибо.